Хайрлы olsun. Бүгін іюннің 13-і және Қырымды игерудің 830-шы күніміз. Эфирде Заман. Америка Кошмар штатларында Элли Инсан Эля колды, Элли Учка яраланды. Арланды Арланда Гей клубында Атышма юзберды. Гиджи Сата Келерде Селя Лайер Кек Клуб Хакрып Атеша Чта Сон Райси Асбарха Чакап Полиция Хадим Атышкан Бундан Сон кене клубга Хакрып Уч Сата Деваманда 30 Инсанна Эсер Ликтетуткан Полиция Уджумни Тиджи Санда бошатып, Ларна Бошатап Акимет Фаджана теракт Кибер Ландерда Игил Берлеш Look at that, just shooting back and forth. That is crazy. Look at this. Let's go, let's go. Oh my god, they're all shooting back and forth. Әйілінің бірінден қырымда газ фияты 10 фаизға электроэнергия есе 15 фаизға көтерілецек. Эвелесі таби газның бін кубометрі үшін қуланын жылар үч бін рубле мигдарында. Төлеселер келеджек айдан башлап төлевлер 300 юс рублеге артачақ. Электроэнергия фияты 1 рубле 88 капық олса, келеджек айдан башлап 2 рубле 18 капық оладжақтары. Ө, су фиаты фият, да 15 фаезға арта жақырымның ижғалджы акиметінде фиат ве тарифлеріні назарет әткен комитеті фиатларыны әкі қат ә, артырмаға планыштыра. Алатқанына көре, ярым адада Русияның регионларында ә, баққанда фиатлар ән алчақтыр. Месал оларақ, ярым адада шымды электроэнергияның бір киловаты үшін 2 рубле меғдарында төлеселер, қомшу Ростов вилетінде 4 рубле төлемектелер. отрицательное, и отвратительное отношение к нам с их стороны. Мы платим где-то две тысячи зимой, две с половиной, потому что это отопление. А дети живут вот в доме до пяти, до шести тысяч зимой с отоплением. Поэтому отношения и с кем вы, да, уже даже так вот, знаете, как общаетесь, общаетесь с людьми, ну все недовольны. Реакция, конечно, негативная. Из наших пенсий, которые мы всю жизнь зарабатывали, копейки. Теперь минус еще больше. Не остается. Ой, я не знаю, платит муж. И я, чтобы не расстраиваться, я к этому не касаюсь. У меня сразу поднимается давление. Нельзя нервничать. Это все нагрузка. Ну, как относишься? Как все? Что сделаешь? Если я скажу нет, все равно же ничего не изменится. Наверное, так политика построена, что надо, надо больше брать. Почему? Потому что ранее улаживается расходы свои. Даже если мы что-то скажем, что нет, все равно все повысит. Мы идем, как они объясняют, что мы идем к, ближе к российским расценкам. Я понимаю, я согласна. Но немножко надо брать то внимание, что мы вошли только второй год, только два года. У нас пенсии не такие большие оплаты. Надо же смотреть на эти вещи и более правильно подходить. А это, вы знаете, легко свалить на кого-то. А мы только наши этим поднимают этот вопрос. Вот я вчера в газете прочитала. Газ повышается в два раза. На каком основании? На свой газ. На каком основании? Я живу одна. У меня коммуналка занимает где-то 1700 рублей. Коммуналка. Вот считайте, если 8 минус 1700, а еще лекарства, откровенно говоря кроме того, что <связывая> дорожает все, чтобы ничего этот не изменилось. Потому что у нас, как привыкли работать, по инерции оно так и идет. Ахмеджи Техарамны и Жгалеткен Руса с Хиране Абидеты Он тантала Чулувна, Русиеку не небо шла доллар. Абидеде Руса с Хире, он Ачичек Вагашланган, Хас Чехве, Аягана Ухалаган Машихбар. Олар Эпасу Тунчтан Япалган, Абиде Япалмасна, Беш миллион рублей сарфеткенлер. Проснулись в Украине, вроде было нормально, а потом вообще стало невозможно, невыносимо. Русской речи вообще почти ну, что мы не было. Вдруг в а теперь с такой радостью в России вы не можете себе представить. Может, моментами не очень там еще не все налажено, но все будет хорошо. Русия күні Ахмежетте Украин байрақсы сот керілді. Парадны Қырымда яшаған чешіт милет векілері іштірак етті. Эрбір милет ос мемлекетінің байрағы ве милли ұрбаларынен чықты. Украин милли ералары олса да милли байрақлары еқ еді. Русия раздымады қалы начыны. Почему украинского не было? Но ну, это не, не значит, что игно, проигнорировали или как-то Украину. Нет. Не может быть, чтобы не было флагов. Не может быть. Это есть обязательно. Все флаги Все флаги должны быть. Флаги всех диаспор, которые есть в Крыму. Mm -hmm. Ну, потому что общество украинского, наверное, сейчас нет. Поэтому нету, нету флага украинского. хмежетте полиция хадимлері эленді украин байрағыны тұтқан сакинні яқалады қырым сакины россия күнне бағышланған байрамында гагарин паркында уфақ сары мавы байрағыян кезееді бұндан себе полиция хадимлері оны яқалады полиция қызметшілері оны арабаға отыртқанында фалетчи есе слава украине шарыны бағраеды А вы мне подарите на память его? Не, не. это Майдан еще. Ему, ему, знаете, 5 лет. Ему. А вы Он прям на Майдане посылает. с ним были? Да, с А да. как собаку зовут? Чап. Чап, да? Ну все, давайте. Слава Украине! Слава Украине! что? Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! <свят> <свят> киевде олған қырым қачақлары русия елшисінің резиденциясына келген мусафирлерні қаннен қаршыладылар анда Русия күніне бағышланған танталы ақшам кечті мерасимге чешит мемлекетлерінің елшілері давет етілді олар арабаларынен резиденцияға келгенде төкілген қан барикадалар, жесетлер янындан кечмеге мечбур eдi активистлер рси қырым ижғал етілген азат эт кебі шыарла, ә, қаршылады Власне, 12 червня День Росії. Сьогодні посол Росії проводить вечірку, на якій вони будуть святкувати День Росії. На цю вечірку запрошені гості, наскільки відомо, це посли всіх країн. Ми бачили тут прапори багатьох Білорусії, Кореї, там ще багатьох. Але до них ми просто хотіли нагадати, щоб вони пам'ятали, ми, українці, знаємо точно, що Донбас повністю зруйнований завдяки Російській Федерації. Людей вбивають завдяки Російській Федерації, що Крим окупований, що там викрадають людей, катують. Теж виключно через дії Російської Федерації. За це має нести відповідальність Російська Федерація. А сьогодні, коли вони разом з ними святкують їх свято, вони годуються з рук катів. Це найголовніше меседж, який ми хотіли б донести. І що святкування цього дня, бачите, хто поїхав, святкування для них, для нас є певною образою. xarkovda esa russiya elchiligi oguna putin sifatida olgan qo'qlameftani ketirdilar Акцияны yerli правый сектор birlashmasi tashkil etdi uni rusiya kuniga Це показує те, що Харків повинен попрощатись з путіним у своїх мізках. Нам не треба нікого сюди гукати. Нам не треба нікого визволяти, не треба помагати. Нам не треба нам нічого вводити. Львовта, Океан Эльдзе, Концерт НД, Крым Татар Теленде, Ир Ян Фронтмен Святослав Вакарчук, Голос Краин ишрак Иштрак Эткен Талибасы, Эскендер Ислямов, или Апейми Туркусына, Крым Татар Теленде, Иджира Айна телешоуда Вакарчук Келеджек, Концерт НД, Крым Татар Теленде, Туркуны, Иджира Эттеджегыны, Бұл саатқа соңки соңкi әді. еdi әйі күнлер тілейм, тiлейм аtрлi олыңыз koрiшhмек uзре